Я прежде всего имею в виду, что должна быть равнодоступность госресурсами, конкурентная среда. То есть независимо от формы учредительства, любое учебное или научное учреждение, если оно показывает результаты, которые соответствуют мировому уровню, оно имеет право на поддержку государства его ресурсами. Первое. Второе. Если мы будем поддерживать только бренды, то мы повторим историю Польши, когда у них была лучшая конница к началу Второй мировой войны или Великой Отечественной, но результат, увы, закономерен. Слава Богу, что в нашей стране тогда нашлись люди, которые понимали, что надо развивать науку. И третье, и самое главное. Не будет конкурентной среды, будет стагнация, что мы и наблюдаем по нашему автопрому и что наблюдаем по нашему образованию, которое совсем недавно было, безусловно, лучшим в мире. Уже и сейчас видно, что с ними. Это не вузы, которые производят конкурентную продукцию, это вузы, которые производят дипломы и торгуют дипломами. Не важно за чей счет, люди сами платят деньги или государство им выделяет деньги. Но сколько вузов у нас занимается реально наукой, сколько вузов подали за последние 10, 15, 20 лет заявки на открытие. Их можно по пальцам пересчитать. А как же остальные? Что мы поднимаем под наукой, под инновациями? Или реальное продвижение, либо методические диссертации. Вот по этому показателю, по методическим диссертациям, мы мировой лидер. Но в мире никто за науку это не считает. Как и у нас сейчас, слава Богу, перестают это считать за науку. То есть я имею в виду то, что эти структуры, они давным-давно должны уйти. Они никому не нужны. Ни обществу, ни конкретным людям. Они нужны только тем людям, которые руководят этими структурами образовательными. И руководителя, и всего коллектива. Нужно мотивировать как коллектив, так и, конечно же, конкретных исследователей, конкретных ученых. Почему человек, который, переезжая из нашей страны в любую другую, в Германию, Израиль, любую другую, там показывает такие фантастические научные результаты? Потому что здесь нет мотивированности у нас, к сожалению. Вот если взять два вуза, расположенных рядом, один занимается инновациями, в год несколько научных открытий, но он не учрежден государством, а рядом государственный вуз. Он имеет заказы на науку, он имеет госзаказ, государственный вуз. А не государственный или вуз субъекта федерации ничего не имеет. Где же логика, где же развитие? Показатель инновационного развития поставить во главу критериев оценки любого учебного заведения. То есть вуз – это кластер постиндустриальной экономики. Что я имею в виду? Это при нем малые предприятия. Вот мы учредили малые предприятия, специально даже Думу летом собирали. А какова эффективность? Кто посмотрел? Вот сейчас бы взяли и провели конкурс малых предприятий при вузах. И посмотрели бы, тогда стало бы ясно, кто есть кто. А просто так осваивать деньги – это как в Берлине первый конгресс был наших соотечественников, но наши здесь и наши там уже друг друга не понимают. Почему? Наши там говорят о результатах, а наши здесь об освоенных ресурсах. Ну, грубо говоря, научились хорошо пилить бюджетные деньги. Ведь мы тратим на развитие инноваций большие деньги по критериям любой страны. Востока, Запада. А результат где? А результат, увы. Увеличение финансирования абсолютно ничего не дает. Мы сколько угодно можем увеличивать финансирование отрасли, вот нам на примере автомобилестроения показали. Но люди по-прежнему будут покупать западные автомобили. Почему? Потому что у них на первом месте стоит другой критерий, критерий качества. Увеличение финансирования нашей высшей школы, как и науки, не привел к увеличению вклада инноваций в развитие промышленности ни на долю процента. Критерии нужно поменять и правила игры. И правило игры должно быть одно, которое всегда было у нас. Это критерий конкурентоспособность на мировом уровне. Вот она будет и будет результат. И финансирование здесь далеко не на первом месте. Мы достаточно много ресурсов вкладываем в это направление.